а также Всемирной организации здравоохранения в этом году прогнозируется, что будет три типа вируса гриппа. Вирус гриппа А, Виктория, это новый штамп, который у нас не встречался. Вирус гриппа А Калифорния, Калифорнии, или раньше назывался Нойки, который у нас уже был в 2009-2010 годах. И Б, вирус Вискансина. Винкорс... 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 Что касается ситуации в Бориспольском районе, у нас с 1 числа проводится еженедельная регистрация случаев заболеваний респираторными инфекциями в районе и в городе Борисполь. Так с 1 числа у нас заболело 1796 человек, в том числе детей 1092 человека. Дети составляют 61% всех благодаря госпитализовано за этот период 24 человека, все дети. В городе Борис зарегистрировано с за 1 октября 946 случаев острых респираторных заболеваний. Что касается последней недели, в Борис произрегистрировано 252 случая острых респираторных заболеваний, то на 7 случаев меньше заболеваемости в Это в прошлой неделе. Среди заболевших 154 ребенка, госпитализировано 6 детей. Случаи гриппа в районе на данный период не регистрировались. В районе города не регистрировались. Работа у нас по профилактике заболеваний гриппа, острыми заболеваний, проводится на основании комплексного плана. Он утвержден, затвержден как заступниками Корничуком Николаем Петровичем и также заступником Головы районной администрации.